Բարև ձեզ, հարգելի հեռուստադիտողներ, 5-7-ի է, կրկին մենք եթերում ենք։ Հասկանալի է, ամեն անգամ ինձ հյուր են լինում կամ հյուր է լինում Հայաստանում ապրող ազգային փոքրամասնություններից որևէ մեկի ներկայացուցիչը։ Չեն լինում նաև բացառություններ, որ լինում է նաև երկու հոգի, բայց այս անգամ իմ հյուրն է Հայաստանի հրեական համայնքի նախագահ, Հայաստանի Հանրապետության նախագահի խորհրդականի առընթեր, ազգային փոքրամասնությունների համակարգող խորհրդում հրեական համայնքի ներկայացուցիչ տիկին Ռիմա Վարժապետյանը։ Իհարկե, շատերը տիկին Ռիմային ճանաչում եք, իսկ ովքեր չեն ճանաչում, ես կխնդրեմ մի փոքր ներկայանալ, բայց մինչ այդ ասեմ, որ մեր հանդիպման այսօրվա առիթը հետևյալն է։ Կարծեմ 7 թե 8 տարի առաջ Վայոց ձորի պատմական եղեգիս քաղաքի շրջապատում, թե մոտերքում հայտնաբերվել է հրեական բնակավայր և գերեզմանոց։ Եվ դա է դառնալու մեր այսօրվա զրույցի հիմնական թեման։ Բայց միջ այդ զրույցին անցնելը, սովորության համաձայն ես ուզում եմ որոշ թվական տվյալներ հրապարակել հրեաների վերաբերյալ, ովքեր ապրել և ապրում են Հայաստան երկրում։ 1922 թվականի մարտահրավերի արդյունքներում հրեաների անունը կարծեք թե չի երևում, բայց 1926 թվականի համամիութենական առաջին մարտահրավերի արդյունքներով Հայաստանում ապրել է 335 հրեա։ Կարծում եմ հետաքրքիր կլինի իմանալ, որ 221-ը եղել է տղամարդ և 114-ը կին։ Նույն թվականին Անդրկովկասում, երեք հանրապետություններում հետևյալ պատկերն է։ Հաստատ ամբողջ Անդրկովկասում եղել է 30,175 հրեա։ Մասնավորապես Ադրբեջանում 20,578, Հայաստանում արդեն ասվեց 335, Եվրաստանում 9,262։ Ասել կուզի ամենամեծ թիվը հրեաները ունեցել են Ադրբեջանում, ամենափոքրը Հայաստանում։ Նաև հետաքրքիր է, որ 1926 թվականի մարտահրավերի արդյունքներով կան այսպիսի հասկացություններ՝ վրացական հրեաներ և լեռնային հրեաներ։ Վրացական հասկանալի հիմնականում ապրել են Վրաստանում, թիվը եղել է 20,897, Հայաստանում չեն եղել վրացական հրեաներ, Ադրբեջանում 475։ Լեռնային հրեաների թիվը եղել է 10,321, ճնշող մեծամասնությունը ապրել է Ադրբեջանում 10,272, Հայաստանում չեն եղել, Վրաստանում 51։ Իսկ վերջին մարտահրավերի արդյունքներով կամ Հայաստանի Հանրապետության առաջին մարտահրավերի արդյունքներով Հայաստանում կարծեմ մոտ 1000 հրեա է գրանցվել, իհարկե դա ձեր ենթադրությունն է, որը հաճախ երևում է նաև պարբերական մամուլում։ Ամենից առաջ ես ուզում եմ ձեզ ասել շնորհակալություն, տիկին Ռիմա, որ դուք հրավերը ընդունեցիք և ինձ հյուր եղաք։ Ես կուզենայի մի փոքր ձեր մասին պատմեիք, որպես անձի, նոր հետո անցնենք մեր բուն թեմային։ Ռիմա Վարժապետյան, родилась я в Днепропетровске, Украина, в семье военнослужащего. Жили мы почти 13 лет в Севастополе. Мой, к сожалению, ныне покойный отец строил Черноморские гавани, которые потом начали делить между Украиной и Россией, к сожалению. У меня есть брат, который остается со своей семьей, с детьми, внуками в Днепропетровске. Сама я вышла замуж. Мой муж армянин, и я уже 38 лет проживаю в Армении. Я рада, я счастлива, что я здесь себя чувствую личностью. Я чувствую себя очень спокойно в Армении. Это было всегда, и это, естественно, сейчас. Самое тяжелое для Армении время мы были все вместе. И с семьей, и друзьями, и родными, и близкими.
И, конечно, всегда у меня есть возможность выехать. Вы знаете, что есть закон о возвращении, есть понятие репатриация, и я всегда имею для этого возможность, но остаюсь в Армении. Люблю Армению, и на взгляд и мой, и моей семьи, и всех наших близких достаточно успешно и искренне стараюсь помочь Армении в тех вопросах, которые я в состоянии помочь, естественно. У нас есть община, я уже 12 лет председатель общины. Это община светская. В основном, я бы сказала, 100% это смешанные браки. И, соответственно, интеллигенция – это люди, которые уже второе, третье, четвертое поколение тех евреев, которые приехали в Армению по приглашению, по своему желанию, как специалисты. Я тоже инженер, механик, и когда-то свой вклад имела в развитие промышленности Армении. Сейчас тоже занимаюсь таким небольшим бизнесом. И из Италии привозим такое теплосиловое оборудование. И всегда я считала, что Армения достойна людей, которые не только патриоты, но и имеют огромный свой багаж знаний, чтобы развивать Армению. Так оно и есть. Наша община – это врачи, это ученые, это академики, это люди, которые абсолютные патриоты Армении. Те люди, которые выехали, это, естественно, не предатели, будем так говорить, Армении и ее законов, это люди из каких-то социальных соображений. Они выехали из Армении, так же, как и сами армяне, в тяжелое время они выезжают. Сейчас тоже продолжается этот процесс. Но что такое, мы говорим, 1000 евреев? Если мы будем говорить согласно закону еврейскому, то это, в принципе, не евреи все. Из них единицы могут себя назвать евреями, то есть рожденные от матери еврейки по Галахе. А в основном это второе, третье поколение. Это по отцу, по дедушке, по бабушке. То есть происходит, конечно, процесс ассимиляции. И наша задача, именно моя личная, и задача нашего актива, и задача нашей общины, это как раз вернуть к тем корням, к той истории, к тем традициям, к тем обычаям. Вернуть, научить и проявить как бы самосознание людей, что в них течет еврейская кровь. Они должны знать эту корни свои, знать историю своего происхождения, какой-то части своей семьи. Нам это, конечно, удается. Слава Богу, для этого у нас как бы есть все условия. И социальные условия в плане того, что у нас есть офис, у нас есть группа волонтеров, которые этим могут заниматься. Есть возможность в плане того, что у нас есть курсы различные, подготовки, переподготовки, и мы можем преподавать. У нас идет преподавание языка, традиции, истории, проходят различные лекции. Уже не говоря о том, что у нас есть возможность молодежь, в основном молодежь, отправлять в Израиль по каким-то программам как туристов. Как туристов. Люди, молодежь, будем так говорить, выезжают в Израиль, знакомятся с Израилем во всех аспектах. Конечно, туристам быть это интересно, жить, конечно, намного сложнее, но они едут, они узнают, они познают, в них всплывает это волной, накатывается эта красота и эта история, и своими руками они дотрагиваются до этой истории, которая не сказки, а которая действительно это прошлое человечества.
И они возвращаются, конечно, уже совершенно другими людьми, они уже прониклись, в них всплыло это вот сознание того, что нужно изучать, нужно смотреть. И кто-то решает для себя уехать на постоянное жительство в Израиль, для этого есть все возможности. Кто-то остается здесь просто уже с сознанием, с любовью. И, безусловно, нам очень бы хотелось, чтобы именно молодое поколение приходило к нам в общину. Мы никого не превращаем в евреев, так будем говорить, мы никого не агитируем о выезде. Община должна быть, мы должны жить, мы должны быть интегрированы в армянское общество. И поэтому, конечно, ничего плохого в том, что дети или, скажем, члены семьи приходят к нам в общину, в этом нет, кроме хорошего. Դեգին ռիմայ ուզում եմ ժամանակագրական հերթականությամբ մի քանի հարց տալ ձեզ։ Այ պատմությունը ձեզ ինչ ասում։ Հրեաները առաջին անգամ Հայաստանի այս տարածքում երբ են հայտնվել։ Ну, давайте не будем идти к Ною. Мы будем говорить более приближенно. Вот эти раскопки, которые показывают, что евреи проживали на территории Армении давно. К сожалению, я не могу сказать, что мы потомки тех, или наши члены общины – это их потомки. Безусловно, нет. Чем могут гордиться, скажем, грузинские евреи, те же горские евреи. Да, они как бы потомки тех древних евреев. Ай. У нас в Армении проживают ашкенази. Это люди, которые приехали с Европы, с бывших стран СНГ. И это евреи второго, третьего А поколения. что А нахкин что? хасами? Вот что нахкин сенгей. Айо. Нахкин хасами. Да. А что касается прошлого, евреи проживали на территории Армении. Уже не говоря о том, что Тигран Великий привез евреев. Произошло смешение кровей. Произошло, я бы сказала, никак не хочу сказать, что это плохо, но в то же время для евреев это, конечно, имеет какое-то значение, что произошло смешение религий. Это, конечно, нехорошо, потому что еврей – это тот, кто признает, соответствует иудаизму, как бы своим образом жизни, заповедями, исполнением заповедей, и не обращается в другую религию. Если еврей обратился в другую религию, он уже не еврей. А что касается прошлого, вот историки сейчас, археологи говорят о том, что, очевидно, проходил шелковый путь. Ներողություն իհարկե մենք դրանք կհասնենք։ Մենք գիտենք, որ հրեա ժողովուրդը աշխարհին տվել է շատ մեծ էր երևի գիտության մշակույթի բոլոր բնագավառներում։ Բայց կուզենայի այ Հայաստանում ապրող հրեաներից մի քանի նշանավոր անձանց նշեիք։ С удовольствием. Вот вы знаете, мы сейчас ищем спонсоров, которые бы нам помогли издать книгу «Евреи Армении». Очень интересная история проживания евреев в Армении. Опять повторяю, это советское время. Айо. Молибден в Армении один из основоположников поиска добычи молибдена в Армении, это Зильман Ефим Пинхасович, лауреат Сталинской госпремии. Он сделал расчет наличия молибдена в недрах Армении, которым этим расчетом пользуются до сегодняшнего дня. Его сын, тоже непокойный, Феликс, он сделал расчет имеющихся запасов золота в Армении. Я могу назвать имена физиков, которые, лучше я не буду называть эти имена, физики, наши евреи, так сказать, приглашенные специалисты, когда-то, вы знаете, Алиханов приглашал, Алиханян, евреев. И они имеют огромный вклад в развитие науки физики, ядерной физики в Армении. Наша
драгоценная Полина Львовна Шапошникова, юрист-адвокат, которая защищала Армению на Сумгаитском процессе. И, как сказали с ней участвующие в этом процессе адвокаты, что благодаря ее языку, уму, знаниям и силе воли смогли этот процесс, естественно, выиграть. Я могу назвать, слава Богу, живущего и здравствующего математика, известного в Армении, Заславского Игоря Дмитриевича, доктора наук. Я могу назвать моего заместителя Файвуша Георгия, ботаника, доктора наук, академика Российской Академии Наук и многие-многие другие. Кажется, на вираже, что у них Вилли. У нас есть Вилли Вайнер, который на сегодняшний день один из лучших и известных еврейских композиторов, который тем более проживает вне Израиля, в Армении, и очень успешно, и очень, будем так говорить, благополучно, спокойно пишет прекрасную еврейскую музыку, которую исполняет армянские музыканты. Ярко из ярек пойму на урвелем, барансиорен, Вилли Вайнерин, что-то есть хюрка хравире, и с кем это вел арца. Հրեաները Հայաստանում հիմնականում որ բնակավայրերում են ապրում? В основном это Ереван, в основном. Но у нас есть небольшая община в Ванадзоре. Это тоже интеллигенция, это люди, которые себя ощущают евреями. И они просто у них, к сожалению, как бы периферия, они, у них нет возможности как-то себя изучать язык и традиции, а уже я не говорю о том, что соблюдать традиции еврейские, и мы в Ереване тоже не можем. У нас для этого нет этих условий. Во-первых, у нас смешанные семьи, во-вторых, здесь нет кошерного питания, здесь, вы поймите, мы все живем в армянских семьях и в армянской среде. Ну, каково будет нам, скажем, в субботу не открыть дверь или не принять гостей, или по телефону, или в лифт сесть. Вы знаете, что во всех странах, где проживают евреи в каком-то достаточно большом количестве, даже лифт есть субботний. Mm-hmm. То есть ты не нажимаешь на кнопку, ты не работаешь, а он останавливается на каждом этаже. Ну, это, конечно, примитивный, но интересный пример. Но, тем не менее, ощущение своего еврейства и ощущение того, что ты причастен к этой истории, к этим традициям, безусловно, оно есть в каждом. И мы стремимся, чтобы это так оно и было. Дегин Рима, если с халтерек освашчем, с Иваном Абрюменнаев, руснер, овкер? Да, это субботники. Айо? Да, это бывшая Еленовка. Հրեական կրոնի հետ որտնա։ Там есть, да, там уже очень мало людей осталось, это старички. Но это безумно интересная как бы община, это иудейская община, это русские исповедующие иудаизм, которые действительно, они, наверное, ближе к иудаизму, чем мы сами, mm-hmm. потому что они, в всяком случае, живут по законам иудаизма, да. Но это старички, которым мы помогаем. Очень интересно их слушать. Они поют на русском языке псалмы. И это вот это и есть, так сказать, вот лицо иудаизма, так будем говорить. Там есть кладбище, на котором захоронены вот члены этой общины. Это русские, с еврейскими, будем так говорить, с библейскими именами. И они, это кладбище расположено в центре Сивана. Հիմա նաև այսպես հարց, իհարկե զուտ անձնական հարց. Ըստ ձեր ասացի եւ հրեական կրոնի պահանջների ձեր երեխաները ազգությամբ հրեա են։ Դա։ Հիմա ձեր երեխաները իրենց ավելի շատ ձեր կարծիքով հրեա են ազգում, թե հայ են ազգում։ Եվ խոսքը միայն ձեզ չի վերաբերում, այլ թե խառնամուսյան ընտանիքին։ Это очень сложный вопрос, вы знаете. Среди полукровок, вот касаясь евреев, так будем говорить,
масса выдающихся лиц, масса выдающихся личностей. Но негодяи есть как раз среди полукровок. Это, наверное, должны ученые, должны психологи рассматривать этот вопрос. Что касается моих детей, они здесь армяне. И где-то вне Армении они тоже армяне. Но в них течет моя кровь, и они, конечно, дай Бог, чтобы все евреи были настолько проникнуты этим еврейством, как мои дети. Да, я могу сказать, что я не могу инчин патако везде с контролем ворду кинсюрлинек. Времен скажем это виолиц, вор ярко азар ярко тваканы ноемберикстан, на том веле мешакутай нориздрюсян и мунктери масин, а я стани анара петусян доренка. Вори утер тодваца сахмануме. Ազգային փոքրամասնությունների մշակույթերի նկատմամբ վերաբերմունքը։ Հոդվածում մասնավորապես ասվում է, որ Հայաստանի Հանրապետությունն աջակցում էր տարածքում բնակվող փոքրամասնությունների մշակութային ինքնության պահպանմանն ու զարգացմանը, պետական ծրագրերի իրականացման միջոցով նպաստում է նրանց կրոնի, ավանդույթների, լեզվի, մշակութային ժառանգության, մշակույթի պահպանման, տարածման և զարգացման համար պայմանների ստեղծմանը։ Այս հոդվածը ամբողջությամբ վերաբերում է նաև հրեական բնակավայրին և գերեզմանություն, որը գտնվում է պատմական Եղեգիս քաղաքի օտակայքում։ Ես կուզենայի հիմա խոսվեր այդ մասին, թե այդ բնակավայրը, որի ստեղծումը վերագրվում է փաստորեն 12-րդ դարին, թե այն իրենց ինչ է ներկայացնում։ По-армянски говорят «Гох Триканглум». Это как раз вот об этом месте сказано, наверное. Это действительно потрясающее, сказочное ущелье. Это красивое место для отдыха, для туризма. Это красивое место, как один из уголков Армении. Это лицо Армении, будем так говорить, потому что это горы, это река, это лес. Это покой, это мир, и в то же время это история, это древность. В берег, даже где берег реки, видны остатки вот кладбища, которое там находилось. Но кладбище это как бы отделено от городища. Вот как раз сейчас занимаются вот этим вопросом вот реставрации этого всего. Датируется эта раскопка 13-14 век. Ну вот я взяла с собой интересную выборку. Есть вообще сайт, есть такой арменовед, ученый, профессор Тель-Авивского университета Майкл Стоун, который участвовал в раскопках. И он создал сайт, и сейчас, вот кого это интересует, естественно, могут почитать кое-что. Ну вот интересно то, что там сказано, что сейчас практически никто не знает, что в 1912 году мы говорим о том, что это вот раскопка, это новость, это невероятно интересно. Но оказывается, что еще в 2012 году в журнале «Христианский Восток» была опубликована заметка об аналогичном памятнике. И найдено в том же месте. В 1910 году на территории сада мусульманского, это раньше было мусульманское поселение Алагяз, там были, значит, вот тоже найдены, соответственно, теперешнее это село Егогис, найдены также могильные камни, надгробные камни, на которых есть надпись на иврите, которая гласит, так сказать, за упокой души, я могу даже сказать, как это переводится, скончался честный, праведный, смиренный юноша. И так далее. Это еврейское захоронение. Дело вот в чем. Найдено около 60 могил. Но помимо могил, там найдены три мельницы.
Очень интересные. Мельница в то время, это было где-то на 1000 человек, горожан. Значит, там было около 3000, это точно. Кроме того, очень интересно то, что 71 год по теперешним раскопкам, 71 год это городище все-таки проживало. Угу. То есть 3 поколения там проживало. Такие ремонтные работы. Есть воркам, вот такие каспоцем. Герезмане карьеры для горбатцев, больше меня ебраирен, а ласмен горбатцы наив арамеирен. Арамейский это древний еврейский язык. Айо. Конечно, да. Иск хима инч вичакуме айт нахким банакавайре ев герезмануцы инч е арвум. Айн вера кангнелу пахпанелу хамар. Я вам скажу, без каких-либо восторженных реверансов, действительно, я и вся наша община, мы безмерно благодарны государству Армения, что прислушались к нашим, так сказать, рассказам и выделены средства для восстановления, для реставрации, для очистки этой территории. И это будет памятник, исторический памятник армянский, но это, естественно, еврейское содержание, будем так говорить. Сейчас ведутся работы, есть проект работ. Выделена сумма около, не около, 20 миллионов драм. Ну, по сегодняшним меркам это не такая большая сумма в долларах, но тем не менее это начало положено, работы ведутся. Недавно приезжал профессор Майкл Стоун с своим соратником и сотрудником с Давидом. Они посетили это место, они встречались в Министерстве культуры с отделом памятников, с людьми, которые призваны к этим работам, и мы надеемся, что во всяком случае в будущем году наша идея, а наша, я имею в виду, это идея Абрама Сарпазана, который, mm-hmm. в общем-то, и нашел это все. Это Сюникская епархия, предводитель Сюникской епархии, и мы очень надеемся, что найдется спонсор, который нам поможет еще построить там еще и музей. И, кроме того, мы очень хотим начать с будущего года работу, семинары по вопросам проживания евреев в Армении и вообще по проблемам, если таковые есть, евреев, армян и так далее, касающиеся Армении. Իհարկե մենք հավատում ենք եւ հուսով ենք, որ օրենքի պահանջը, օրենքի տառը պահպանվում է, մասնավորապես ազգային փոքրամասնությունը մշակութային ժառանգության պահպանման հարցում։ Եվ ես կուզենայի առիթ օգտագործել, որ վերջերս եզդիական մի գերեզմանոց էլ կարիք ուներ հոգատարության, եւ անձամբ իմ անունից ես շնորհակալություն եմ հայտնել Նորք Մարաշ համայնքի թաղապետ պարոն Մկրտչյանին։ Ես կուզենայի ձեր համաձայնությամբ, իհարկե ձեր թերթությամբ իմ շնորհակալությունը կարդալ հեռուստայի եթերում, իհարկե նաև լուսանկարը ցույց տալ թաղապետի պարոն Մկրտչյանի, շնորհակալությունը հետևյալն է. Վերջերս տեղեկացա, որ համայնքի տարածքում գտնվող եզդիական գերեզմանոցն ունի առավել ուշադրության և հոգացության կարիք։ Ես իմ մարդկային և քաղաքացիական պարտքը համարեցի անձամբ հանդիպել ձեզ և միասին քննարկել խնդիրը։ Ես հաճելիորեն զարմացած եմ ձեր մարդկային և պետական այրի մոտեցմամբ, ձեզ և թաղապետան աշխատակազմի 1 տասնյակից ավելի աշխատող հետ միասին եղան գերեզմանոցում և ես տեղում հանձնարարեցեք համապատասխան անձանց լուծել մտահոգող հարցերը։ Բառացիորեն հենց նույն օրը ցանկապատվեց գերեզմանոցի տարածքը, տարածքից հանվեց ու հեռացվեց 2 անօգտագործելի ավտոմեքենայի կմախ, տրակտորները օգնությամբ հարթվեց և բարեկարգվեց գերեզմանին հարող տարածքը։ Ասել կուզի կատարվեց երախտագիտության արժանի գործ, որի մասին ես իմ պարտքն համարում եթերում անպայման ասել։ Ես մի բան էլ արաստեմ, չնայած եթերում ես 2 անգամ արդեն ասել եմ, Արագածոտնի մարզում կա եզդիական Ռիաթազա բնակավայր, որտեղ կա եզդիական գերեզմանոց, և այդ արկերը, որ այդ գերեզմանոցը Հայաստանի պատկան մարմինները ներկայացրել են, որպեսզի ընդգրկվի ՅՈՒՆԵՍԿՕ-ի համապատասխան ցուցակում, որպեսզի այն ավելի շատ ուշադրության կենտրոն լինի։ Այնպես որ լավ տրամադրությամբ մեր հաղորդումը ավարտենք, միայն ասեմ հետևյալը, որ իմ հյուրն էր Հայաստանի Հրեական Համայնքի նախագահ,
Հայաստանի Հանրապետության նախագահի խորհրդական նախընտրել ազգային փոխրամասությունների խորհրդում հրեական համայնքի ներկայացուցիչ տիկին Ռիմա Վարժապետյանը։ Շնորհակալություն, ցտեսություն։ Շնորհակալություն։